Ну что, мои дорогие, значит, я попшикал, куда я и говорил. Вот видите, да? Это у нас смазочка, вот это самая-то литьевая. И пшикнул вот туда. Так, давайте сейчас проверим, поменялся ли у нас звук, исчез ли он, дало ли это положительный результат. Как видим, звук исчез. Что говорит нам о правильном решении данной проблемы. Так, это что касается нашего скрипящего звука по сцеплению. Также мы хотим сделать немножко мягче нашу коробку, так сказать, КПП при переключениях. Потому что она у нас тугая. Прошу прощения за такое неудобство. Так, снимается она, я думаю, все знают как. Втягиваем. Ага. Так, вроде ничего я не сломал. Так, заводим ее наверх и смотрим, что у нас здесь своего рода тоже смазочка какая-то присутствует, но ага, и видим вот что, видите, это дело, конечно, у нас решается скобами. Если я их сейчас найду, я их поставлю, но предварительно я это сейчас дело все замажу. Скобы у нас ставятся сюда и сюда и сюда. Видите, да, как у меня коробка-то расшатана. Но это при пробеге, ребят, 91 тысяча километров. Вот, сейчас я все это дело запшикаю и пойду искать скобы. Я думаю, жалеть не стоит. Пускай у нас все смазывается как надо. О, божечки. Одно удовольствие стало. Как быстро, приемисто, так я бы даже сказал. Так, ну что ж, сейчас найду, я попробую зажимы или жгуты, как правильно называется, я не помню. Сейчас попытаюсь показать вам.